Да вот выложишь. Ты же видосы выложишь, да? Или как ты делаешь? Да я думал смонтировать что-то. Это долго будет. Долго. А? Долго. Долго? Так позакидываю отрывками, понял. Ага. Кстати, там же в Ютубе есть редактор примитивный. Да, я знаю. Ну, он говняный вообще, да? Ага, ничего хорошего. Проще в проге какой-то. Что ты снимаешь этот костер? Да. Потом атмосферку можно включить на ноуте. И будет реально тебе, блин, офигенно. А ты видел, я тебе скидывал этот релакс, типа, заснимал. Ставил камеру так вот на этот